мыслительный процесс идет. Ну, как дотянуться? Пойдем опять через верх. Ай, ну никак. Все свалится. Да, Марс, думать, думать. Иди на книжки. Все свалится. Вот, молодец, сообразил. Подвинул. А сейчас когда станет. Вот так. Ага. Две с половиной минуты уже. Ты тоже снимаешь? Что ты там смотришь? Опа. Ой, дальше дошла. А ну с той стороны. Марс. Можно увеличить вот так. Думает, думает. Можно увеличить. Красиво. Выглядела. Куда он все смотрит? Обстановку увлекает. Сейчас бери том. Наконец-то. Вот нашел конец. Вот какой умница. Вот так. Нашел. Ну и все. Куда? Ну так. Туда-сюда походит. Заодно. Закрыт проход тебе там. Вот сейчас спустится туда на полочку. Нет. А с другой стороны не можешь подойти? Ну, не соображает. Дальше висит и болтает, дразнит, шевелится. Иди зубами подвигай. Марсик, выйди.
лети, давай. Марсик, лети наверх. Уже 6 минут. Мучений. Смешно такой. Что он там ищет? Ну, думает, как же, ага, сейчас штопнешься. Марсик, где мышка? Куда ты смотришь? Марсик, давай мышку возьми. Мышка, где мышка? Мыслительный процесс идет. Уже мух рассматривает на потолке. Да нет, тут мух. Марс, куда ты смотришь? Где мышка? Ищи мышку. Пошел. Ну, куда ты пошел? Он муху увидел. Марсик. Где мышка? Мышка, Марсик, мышка. Где мышка? Куда-то уже не туда. Не, ну уже надо заканчивать. Пошел уже в другую степь. Ну уже он там мушку видел, видишь там? Ага. Ну, сломай конструкцию. Ну так, сейчас. Да, там столько интересного бросать бы. Марсик, где мышка? А вот комар там какой-то или муха. Комар. Это комар. Если бы в сторону Марса. Давай, сбрось еще. Марсик, нету. Все, я выключаю.